Необходимо сначала набрать вот таких вот веток поменьше. Это будет у нас растопка. Вот. Дальше поищем ветви среднего диаметра. Важно набрать побольше дров, потому как дрова такого диаметра прогорают довольно быстро. Диаметра сантиметра 3-4 горят около часа. Нужно будет просыпаться, чтобы подбрасывать в него новые дрова. Ну, а ветки такого вот диаметра можно поломать о ствол. Таким образом, подготовительная часть костра у нас завершена. Осталось найти труд и попробовать развести огонь. В качестве труда я использую 3 материала. Это найденную сухую траву, перья птичьи и вот такое вот сухое растение. Посмотрим, какой из них разгорится быстрее. Труд поджигается не всегда быстро. Искра хорошая, но как только он воспламенится, ложится растопка, а затем добавляются более крупные ветки. Разгоревшийся костер считается только тогда, когда появятся первые угли, более жаркие. Костер разгорелся, а теперь я изготовлю факел, чтобы быть готовым к неожиданностям ночным.